Привет, с вами я, Ваня Плей. Сегодня мы играем в игру Майнкрафт. И это вчера, как вы помните, мы построили второй этаж, сделали печку, но не до конца мы ее не доделали. Я говорил, что я сделаю, но я решил этого не делать, потому что мы с вами ее сделаем, постараемся сегодня доделать и сделать вторую на втором этаже. И сегодня я хочу сделать вот тут такой не монстр. Я уже решился. Сегодня вышел еще один ролик, который я смотрел. Вот такой вот дом. У них дом этот немного повыше, чем мой. У них он выше. И они сегодня сделали там комнаты, их там несколько играют, а я играю один. Так что вы смотрите ролик до конца и подписывайтесь на меня, ставьте мне лайки. У меня собака. Напишите в комментариях имя. Тут скелеты. Опа, с одного удара. Вон, помните, мы в прошлом видео выставили трубу. И все. Это я за кадром сделал красоту, но она мне не нравится. Давайте ее уберем. Руками, мечом. Я за кадром сделал. Посмотрел, как будет красиво. И забыл снять. Посмотрел. Мне не понравилось, и я забыл снять. Чтобы вам этот ужас не видеть. Ну ладно. Так, вот это такая печка. Кто не смотрел тот видеоролик, как мы ее делали, посмотрите. Я хочу, видите, я убрал факел сюда, он здесь висел. Я хочу сегодня здесь окно вырубить. И вот здесь, а то там какой-то... И здесь окно. А там будет вот такой вот камин. И посмотрите, сейчас я выйду на улицу. Бежим. Крипер, пошли здесь с ним разберемся. Что он тут? Нет! Крипер взорвался. Ой. Ну ладно. Вот, видите, типа какой-то шум, коробка какая-то. Надо сделать окна хоть. Собака наша выглядывает. Мы сегодня будем окна делать, где недостаточно. У меня топор вообще есть. У меня топора нет. Он деревянный. А мне нужен каменный. Сейчас мы сделаем с вами топорик. Делаем топор. И сегодня мы отправимся в шахту добывать железо. Рубим окно. Рубим здесь окно. А, нет, здесь не получится. Только одинарное получится. Печалька. Я не хочу одинарное окно. Ну, вот такое высоко. Ладно, давайте сделаем. Ладно. Уже холодно начало дуть. Так, где еще окно? Там делать мы не будем. Здесь мы хотели сделать окно. А что у меня две двери? Какой-то баг. Высоко. И здесь. Высоко. Так, где еще хотели? Так, давайте здесь прорубим окно. Просто дом в окнах будет. Больше света. Здесь окно. Здесь окно.
А здесь будет печка. Ну, вот такой вот камин, как там на первом этаже. Вот так. Теперь нам надо факел поставить. Теперь бежим за стеклом, а то в доме холодно, собака сейчас заносит. Стекла у меня много. Должно хватить. Не хватит, придется бежать опять за песочком. Уже темнеет. Быстрее все окна восстанавливаем. Вот все. Все окна я поставил. Надо... А, во, еще одно. Все, да. Да не все. Вот. Теперь дом боль. Здесь бы окно давайте тоже. А что? На закат. Вот сейчас посмотрим закат. Смотрите, какой красивый закат. Я даже сейчас будет красным. Я сделаю скриншот. Во. О, получился. Еще. О. Где звук Майнкрафта? Включаем звук Майнкрафта. Вот, теперь можно спать. А там луна у нас. Мама. Так, я на паузу отошел. Тут вот так. Так, вот. Так, вообще, сейчас пойдем переплавлять нам в печку. Пока что будет камень перед... Не видишь же? Надо как-то отделить. На телефоне это сделать тяжело. Ну вот, 15. Ну сюда же. Не сюда, вот сюда. 16, 15, 31, 30. Все. И а где уголь? Куда уголь делся? Уголь закончился. Ладно. С вами пойдем. И делаем новую пока кирочку. И в шахту за камушком. И за железком. Доски пособираем здесь, которые упали. Нам туда надо. Ладно. У меня, кстати, здесь игры. У меня телефон старенький уже. Много игр не тянет. Потому что память. Итак, я вот еще и снимаю. И видеоролики. Вот вчера видеоролик большой был. Ну, и он очень много весил. И у меня память показывалась. И я просто чистил. У меня есть игра Black Rush. Ну, Rush. Кто играет, ставьте лайк. Кто не играет, тоже ставьте лайк. Вот такая вот шахта. И спруты. Это даже не шахта. Тут даже шахта и не пахнет. Мы тут даже железа не найдем. А, вон, что-то мы нашли. Это у нас медь. Ну ладно, медь так медь. Мне бы железо.
Блин, в темноте плохо видно. Тоже медь. Споружи, давайте его загасим. О, какие он звуки издает. Я где-то слышал паука. Ладно, выбираемся отсюда. Тут даже шахтой не пахнет. Хороший вопрос. Как выбрать это, что глина? Глина, у меня лопата с собой есть. Лопаты нет. Так, короче, скрафтим верстак, мы его здесь оставим. И это, скрафтим палочки и лопатку. Мы сейчас забудем глины. Знаете, как дышать можно? Я умер. Отлично. Вообще круто. Быстрее бежим туда. Я просто видел ютубера, он так просто двери ставил и дышал. Бомбочкой. Хоп, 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 хоп. А мы... Ладно. Побежали, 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 побежали. Где мои вещи? Мои вещи... А вон... Был бы сейчас лук, мы бы его убили. А пошлите мы его убьем, нитки добудем. Нам нужен лук. И удочка. Ой, два заодно выберем. Теперь еще раз поднимаемся, идем забирать. Че я лопату не взял? А, я же уже ее скрафтил. Меня обратно несет. Сейчас мы просто подобываем вот так вот. Теперь выбираемся отсюда. Куда их там? Больше всех я ненавижу крипера. Теперь мы идем. Куда мы идем? Сейчас давайте мы добудем дерево. Вон мой дом. Виден. И делаем с вами мостик. Железо мы в этом не добудем сегодня, потому что я не знаю, где есть шахта. Я за кадром похожу, поищу шахту. И ничего добывать не буду, честное слово. А с вами на видео это я добуду. Я, кстати, вчера выложил 2 видео в день. И может быть, если вы соберете несколько монеток лайков, то я выпущу сегодня еще одно видео. Так, ну хватит. Так. Давай.
Давайте. Опа, ныряй. Кремень, кремень. Сейчас мы просто забудем. Добудем кремень, потом где-нибудь железо добудем. Просто заживем. Сейчас поднимемся. Зря мы сделали вторую кирочку. Я, извини, не судите строго, что я плохо паркурю. Я не мастер паркура. Вот посмотрите, теперь дом это совсем по-другому выглядит, а то только коробка какая-то. Давайте его обойдем с двух сторон. Все, бежим мы в хату. Начинает темнеть, мы делаем вот так. И смотрим, сколько у нас ниток. У нас 2 нитки. Для лука сколько надо? 1, 2, 3. Так, для лука надо 3. Но у нас стрел нету. Для стрел нужен кремень. Давайте сразу сделаем удочку. Палки у нас. Где палки? 2 палки. Нам надо 3 палки. Оп. И делаем удочку. Вот наша удочка. А, тут даже 2 нитки надо. У нас теперь есть удочка. И идем строить. Догадайтесь, что? Мостик наш. Сейчас я вернусь. Так, я вернулся. Где мягко. Так, как там строил он? Так. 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 Куда у меня стак полублоков? Наверное, я за кадром крафтил. Не помню. Вчера, наверное, за кадром крафтил. Теперь идем мы. Он делал там двери повыше, а мы двери выше не будем делать. Итак, у нас дом низкий. Двери будут... Так, двери будут вот на этом высоте. И вот тут будут они вот так. И так. Нет, так не надо. Так не надо нам. Так, что я хотел? Что я сюда вообще полез? На ступеньки хотел скрафтить. Оп. И вот думаю, где мне делать комнату. Вот на 2-м этаже, где у нас камин будет. Прям где камин. Либо на 1-м этаже. Там немножко по-другому было. А мы сделаем сейчас с вами гораздо круче. Постараемся. Я постараюсь. Тут я хочу сделать типа... Это как на будку для собаки похоже. Я паркурист, я знаю. Вот так. Я как будто будку для собаки строю. Вот честное слово. И типа вот идешь, поднимаешься. Оп, вот. Вот так вот. И здесь типа будет стеклышко, либо заборчик.
А давайте мы сделаем... Тут убираем эти блоки. Делаем из этих блоков заборчик и типа... Так, ставим. Ставим. 31. Делаем на них это. Делаем вот так. Хватит. Идем на второй этаж. Полублоки делать надо. Погнали. А мне кажется, даже не хватит этого. Надо еще полублоки. Ну вот, 6 штук хватит. Там у нас остается 6. Плюс 6. Ну, 19 остается блоков. Ну, по сути, дом у нас небольшой в размерах. Должно хватить. Так. Делаем здесь. Убираем просто эту площадь. Закладываем ее полублоками. О, как раз просто. Так. Так. Нет, для трубы не хватит. Надо будет еще. Оп. Все. Так. И идет труба. Мы сейчас поднимемся. Но не хватило. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Все. Хватило. Даже 3 осталось. Вот такая вот печка. И там только здесь идет вот такая труба. Но я сделал так и так. А тут так не делал, потому что там тут 2-й этаж, а дальше куда так делать? 3-го этажа нет. Давайте добудем кремень. Вот здесь просто у себя в доме подобываем кремень. Все. Все. У нас все есть. Кроме железа. Но на этом мы будем заканчивать с вами. Подписывайтесь на мой канал, ставьте мне лайки, пожалуйста. Я вас очень прошу. Всем удачи, всем пока-пока.